Городская больница окажет на эту сумму услуги для населения района. При обсуждении этого вопроса, обсуждали, участвовали в этом разговоре главные врачи и главный врач нашей больницы второго уровня Сергей Иванович Волк, была договоренность, что он назначит специалистов в своей больнице и каждый месяц специалист будет ходить и проверять, Два отделения, сколько человек пролечилось, в инфекционном отделении какие услуги получили в нашем роддоме по именам, в разрезе каждого человека по каждому населенному пункту. Кроме этого, кроме финансовой стороны, здесь будет наблюдаться также медицинский стандарт, потому что мы платим за каждый день. Расчет сделан по, э, на койко-день. -ка То есть, каждый, каждый койко-день -ка оплачивает районный бюджет. То есть в каком плане будет наблюдаться медицинский стандарт? Врач будет смотреть, если же роженица пролежала 4 дня, это нормальный медицинский стандарт, это одна сумма. Если она пролежала 8-9 дней, почему она лежала, если это действительно были какие-то осложнения, это один вопрос, и мы рассчитываемся, а если это просто были дописаны койко-дни, просто ее держали в этой больнице в роддоме для того, чтобы получить каких-то лишних пару копеек с районного бюджета. Это второй вопрос. По итогам первого полугодия у нас будет 6 таких аналитических справок. И при заключении договора на 17 год, если таковое будет, согласно бюджетного кодекса до 1 августа 2016 -го года мы должны заключить договор о получении таких медицинских услуг на 17 год. У нас уже будет по итогам первых полугодия 2016 -го года аналитика, мы можем проанализировать. Это все, и уже будем знать, в какой сумме мы должны оплатить в 2017 году и отрегулировать 2016 как бы, год. Отрегулировать 2016 год мы не сможем как бы, забрать эти деньги. Ну, с учетом того, что если не будут на этих 568 тысяч оказаны медицинские услуги, мы учтем это в, расчетах, в взаимных расчетах на 2017 год. Вот так как бы это планируется контролировать и регулировать вот эти взаимоотношения по оказанию двух медицинских услуг за городской больницей еще вопрос. Нет, желающие выступить. Можно я реально добавлю по поводу По больницы еще планируется введение информационных систем, что там, помимо отчетов специалистов, еще это все будет фиксироваться в электронном виде, и у нас уже будет не только по этому, а вообще по всему, что происходит в больницах, будут у нас уже отчеты и базы для аналитики, для того, чтобы мы дальше могли двигаться и оптимизировать, и в первую очередь, как задали вопрос, понимать все процессы. Этот процесс. Вот это очень важное замечание, коллеги, я тогда позволю тоже себе э, реплику. Э, смотрите, ведь не только, не только жителям района услуги оказывает городская больница. А <как> районная больница принимает обслуживание жителей Почему? города. Поэтому нам очень важно понимать и знать. Да? И эту динамику тоже. мы понимали, что если мы рассчитываемся честно на да, не имея этой квалификации вообще рассчитываться с городскими городским бюджетом, нашими, находимся нашей громады, то надо понимать, а какая, какое количество а, жителей города обслужились. Это, знаете, любой человек имеет право ходить в любой, как мне. Что больницу не нравится. А что это нравится? Это значит качество обслуживания. Это значит специализация врача и ее квалификация. Поэтому я не исключаю, что может получиться так, что еще не городской бюджет может остаться на городе. Все зависит от, квалификации наших Уважаемые коллеги, если нет больше вопросов и желающих выступить, я прошу, мы подходим к теме голосования. Проект решения розов. у вас на руках. Есть ли замечания по проекту решения по голосования? голосованию? Нет. Уважаемые коллеги, мы голосуем проект решения в целом. Кто за, прошу проголосовать. Спасибо. Против. Нет, воздержавшись. Нет, прощай, не прощение принято. Спасибо, Валентон, представьтесь, пожалуйста. Я попробую для э, присутствующих средств, средств массовой информации прокомментировать, ну, как бы кажущуюся на первый взгляд, малую небольшую активность с точки зрения обсуждения доклада за ведущих дел. Э, для того, чтобы это понять, надо присутствовать на постоянных комиссиях. Он это, это я очень действительно многим благодарен, искренне говорю, да э, у нас есть, были и будут существовать вопросы, мы обсуждаем эту тему, просто организация нашей работы такова сегодня, что масса вопросов задается, и ответ получается, другое дело, он или нет, но ответы, получается, надо с вами постоянно И еще одна ремарка, уважаемые коллеги, если во время проведения сессии я предоставляю слово, и слушаю мнение, и это будет правильно. И так говорит регламент нашей работы исключительно депутатам районного совета, то вот в работе постоянной комиссии я приглашаю приходить всех, кому это интересно, не только общественников, не только подразделений администрации, всех, без исключения желающих, послушать. И там каждому будет предоставлено слово, мнение каждого там не допустим. Спасибо, коллеги. Мы переходим к третьему вопросу повестки дня. Я приглашаю на трибуну Татьяна Ивановна Курбан. Прошу вас. Комплексная программа расширения предоставительной документации на сегодняшний пункт для района. Она была предусмотрена у нас 12-15 года и так как ее действия окончились, мы ее продлеваем с 16 по 20 год. В ней на этот год мы предусматриваем 42 тысячи на экспертизу схем района, которая была разработанная с 12 по 15 год. У нас были предусмотрены кошты за областного бюджета 158 тысяч и с районного 280 тысяч на схему района. В этом году мы просим 40 дней на экспертизу. Это как бы окончательный этап. Когда мы получим эту схему? Если мы не согласимся, и с этим то мы можем не получить. Ну, сейчас в данном этапе оно проходит высновки служб областных. Будут выставлены все выставки на градсовет, который будет в Одессе проходить, потому что у нас нету количества архитекторов в районе, чтобы градсовет проводить в районе. В области будет градсовета где-то, вот мы сегодня, подписали письмо, и в ближайшее время мы попросили, чтобы этот градсовет произошел. Конкретно поставлю вопрос. Есть ли угроза того, что мы сегодня на территории 42 тысячи, а и не получили Нет Нет такого. Ну, это так очень важно. Уважаемые коллеги, есть ли вопросы? Можно маленькое? Да. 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 Вот. Это вопрос очень важный. Вкратце, значит, 26... в декабре 2014 -го года было запрещено делать детальный план территории без актуальной схемы района. Это о чем говорит? Это говорит о том, что любой завод, который сюда захочет зайти, ему нужен этот детальный план территории. У нас получается, вообще, мораторий на все инвестиции, которые здесь в районе могли быть, это в 2015 году. И единственный пропуск сейчас на то, чтобы запустить сюда заводы, это как раз вот это то, чем занимается э, Татьяна Ивановна. Да. Это очень и очень важный вопрос, поэтому, вроде бы, поддержать это все, в первую очередь, и на будущее этому пристально уделять внимание. И я со своей стороны всегда контролирует чуть ли не каждый день этот процесс. Татьяна Ивановна может это подтвердить. Поэтому я подключаю сейчас всех, всех по, по, любым вопросам, которые касаются этого вопроса, я подключаю всех, звоню кому надо, давлю на кого надо. И Спасибо. Спасибо. уважаемые коллеги, проекта решения у вас на руках нет, поэтому Александр Ильич его слушать. Пожалуйста, не Ильич. Проєкт рішення про комплексну програму забезпечення містобудівної документації населених пунктів на території Потольського району на 2016-2020 роки. забезпечення на, на території Потольського району на 2016-2020 роки, відповідно до статей 11, 17 закону України про основу містобудування, статей 10, 15, 16 про регулювання містобудівної діяльності. Про е, генеральну схему планування території України, пункту 16, частини першої статті 43, статті 64 закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою удосконалення регулювання земельних відносин, планування, забудови та іншого використання території Котовського е, району. Ре, е, район, Котовська районна рада вирішила перше затвердити комплексну програму забезпечення містобудівною документацією населених пунктів на території Котовського району на 2016 2020 років. Друге, доручити районній державній адміністрації забезпечити своєчасне та якісне виконання заходів і завдань передбачених програмами. Третє. Фінансовому управлінню районної адміністрації в районному бюджеті на. Відповідні роки передбачити кошти на фінансування програми в межах наявних фінансових ресурсів. Четверте. Рекомендувати сільським радам передбачити у відповідних місцевих бюджетах кошти на фінансування програми. І п'яте. Контроль за виконанням розпорядження, поклати на постійну помі... рішення, поклати на постійну комісію районної ради з питань економіки, підприємництва, будівництва, транспорту, додово-комунального господарства, енергозбереження та інвестиційної діяльності голова комісії Сапожинський И парень, и Коллеги, замечали <связывали> замечание проекта решение. <связывали> Нет, голосуем его в целом. Кто за, прошу проголосовать. Спасибо. Кто против? Нет, поддержавшись. Нет, решение принято уже. Андрей Григорьевич, прошу вас. <связывали> <Консультант>, <связывали> честно, Тимчасовий порядок передачі в оренду витребоване та неуспадкованих земельних ділянок власників земельних часток країв на території району. Шановні депутати, гості запрошення. Сьогодні Подоцька районна державна адміністрація виступає з ініціативною проєктом рішення про тимчасовий порядок передачі в оренду випробуваних та успадкових земельних ділянок власників земельних часток на території району. Про що йде мова? Мова йде про те, що е, так склалося, що е, ми у 2015 році провели інвентаризацію. І виявили, що на території району є дуже багато таких земельних ділянок, які або не виділені в натурі, або перебувають в, е, в категорії тих земель, які є виділені. Тобто, або е, відсутні е, власники на земельні ділянки, які е, е, свого часу були членами колишніх КСП, або жоден із підприємців не заявив про свої права, щоб тобто зробити право на земельні діяння. Що, що ми хочемо запропонувати в цьому порядку? Цей порядок має забезпечити єдину процедуру передачі в оренду цих земельних ділянок. По якій саме процедурі? Постійна комісія районної ради з питань земельних відносин має визначити перелік земельних ділянок, які можуть бути передані в оренду. Потім районна державна адміністрація своїм розпорядженням затверджує цей перелік земельних ділянок. Після цієї процедури голові районної державної адміністрації рекомендується 15-денний терміт складати договір Цими земельними ділянками мають складати 4% від нормативної грошової оцінки. І чому саме це питання так гостро, я вважаю, сьогодні стоїть? Тому що так склалося в 2015 році, що деякі е, агрофірми, які е, укладали договори оренди на невитребувані земельні ділянки її сільськими радами, е, були викликані до суду. Тобто, Подприємці, які одночасно витримували плату за користування земельної ділянки із агрофірм. І в той же час агрофірма одночасно заплатила двічі сільську раду і власнику, власники, яким Тому цей порядок має убезпечити своїх і вони мають платити лише на єдиний рахунок, тобто рахунок сільської ради. Також звертаю вашу увагу, що кошти за оренду не витрачаних земельних тоді стовідсотково висідають у сільський бюджет. Вони платяться на рахунок, так? 100% плата за землю йде у місцевий бюджет, тобто сільської ради. Чому 4%? Скажу, чому 4%? тому що на протязі 2015 року сільські ради укладали такі договори і ставили таку ставку. І вже в грудні багато із сільських боїв повідомляли про те, що вже такі добра укладені на 2016 рік. Тому, щоб у цій сільській ради було в однакових умовах, ми пропонуємо відставку ставку у розмірі чотирьох відсотків. Скажіть, а це ревізія тут стоїть рік? Так, щорічно має проводитися уточення цих земельних ділянок, тому що це питання таке, воно швидко плине. Хтось відправляється від пащення, хтось скупає, тому цей перелік земельних ділянок постійно змінюється. Якщо вопросити, пожалуйста. А, скажи, ну, будь ласка, оці 4%. Наскільки вони відрізняються від середньої ставки прийомних перемогів? Більше менше Ну, Плюс міну став віднище, десь в цьому випадку йде декретований підхід. И в зависимости от 20 мая на территории пложной сестры радны. Извините, а до 100, 120, 150. В зависимости от года.